Как подержишь? Да, дорога длинная. Где? Где? Христос воскрес! Воистину воскрес! Да, вкусно, а где храм вообще ваш? Там лимончик сверху а ложишь я, я не фотогеничен <laughs> Как татарский плов сюда попал? <laughs> я не буду этого говорить Это большая, это большая тайна но есть самая красивейшая гора в Крыму, АйПетри. Татары бегали, ходили, были в гонениях, вернулись на землю и снова же на своей земле готовят те блюда, которые всегда им было по смаку, по вкусу кормят приезжающих, отдыхающих. Я думаю, что Крым обязан быть наш. А сюда как попал? На автопробег. Я привился. Тоже на колесах? Да, тоже на колесах, Ты совершенно шашек? верно. Да, вон вся кухня полевая стоит за а это? Все, казаны, да, все наши. Вы кормите на дорожку? Да, кормим на дорожку из, из дорожки. Совершенно верно. Все правильно. А где тут а хлеб? Давайте. А кушай, да. это, это правда. Бывает. Да. Давайте шире сделаем. Я прошу, пожалуйста, попробуй. Хочешь бы Давайте Хлопчик, давай два делаем. шага назад сделаем. Попробуй. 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 Еще была каша, да, вкус еще вкус в меню. Так? Очень, да, очень Фронтовые 100 грамм. Очень вкусно. Да, а даже ну, фронтовые все мне наливали. кухня. Хорошо, понятно. Хлеб, хлеб съели. 100 грамм вы им 100, 100 грамм хоть осталось? Нет, осталось, осталось. Нет, нет, протокола Я не, было не знаю, написано. насколько фронтовые. Может, не 100 грамм, но... Ну. Просто столько камер. Это удобно, будет? А? удобно да, будет? 100%, 100%. будет? Удобно будет? В таком количестве камер есть фронтовых. У нас же не протокольное мероприятие. Сейчас, сейчас. 100 грамм, значит, 100 грамм. Тарас. Быстро. Вкусно очень. А где детеныш? ]gettable. Детеныш уже, Он взял свой плов и пошел дальше. Это правильно. А вы участники автопробега? Да, мы участники автопробега. Много машин с логами, много интересных людей по дороге, которых аплодировали, которые некоторые бабушки, женщины даже плакали. Ну, это завораживает, конечно, дух. Но цель автопробега достигнута? Да, конечно. Цель, ну, как бы так сказать, ну, мир в Украине должен быть, и все должны всеми путями пытаться, стараться сделать как-то что-то для Украины. А ты, папа, поддерживаешь? <гум> Это дядя. А в чому смисл так до автопробігу? Смисл в тому, щоб донести до тих, хто може десь там сидіти і не бачить цього, що дійсно Україна єдина, Україна э, велика, э, об'єднана. І щоб донести в кожен куточок, щоб люди э, розуміли і бачили, що дійсно це так. Хорошо. А що в машині з собою візять? Прапори жовто-блакитні. Большое по машинам? Да, да, да по машинам. Да, Никого не пропускаем. Оп, оба.